Началось все несколько дней назад. Вот уже 11 лет я работаю в одной организации, оказывающей специфические услуги по уборке. Работа грязная, мерзкая, но высокооплачиваемая, в силу чего я, наверное, и приобрел свой профессиональный цинизм. Суть работы заключается в том, что мне и моим коллегам нужно выезжать на места преступлений и несчастных случаев после того, как там будут проведены все следственные действия. Ну а дальше убрать останки тел, отмыть следы крови или же соскрести с асфальта то, что осталось от самоубийцы, ну и само собой изуродованные гниением или же внешними факторами тела. За годы практики я повидал всякого рода ужасы: и сгоревшего заживо в своей машине после аварии пьяницу, и разбившегося о выезжающую фуру мотоциклиста, и тело маньяка, которого изрешетили пулями при задержании. Одним словом, кишки, кровь и трупы не были для меня чем-то ужасным, обычные рабочие моменты. Так было и в тот день. Сидя в офисе и попивая горячий кофе, на пульт управления поступил звонок. Голос дежурного разрезал тишину, царившую в кабинете. «Бригада на выезд. Поступил вызов с улицы Дубровского. Мужчина погиб от взрыва самодельной бомбы при задержании». Я мысленно чертыхнулся. Твою мать, там же разметало все небось на несколько десятков метров. Сколько же мы там провозимся? Но делать нечего. Поднявшись, я переоделся в прорезиненный костюм, взял с собой перчатки и маску, ибо, как правило, трупы имеют свойство пахнуть крайне неприятно. И уже спустя 10 минут я и еще двое моих коллег были готовы, стоя в ожидании автомобиля с водителем, который вот-вот должен был приехать из гаража. Раздался гул мотора, и к нам подъехала синяя «Газель». Загрузились внутрь и двинулись в дорогу. До места назначения было около 15 минут езды, и все эти 15 минут прошли за обсуждением последних новостей и нововведений. Мы успешно прибыли к месту, и прежде чем приступить к работе, решили оценить фронт грядущей уборки. По всей разнесенной взрывом остановке лежали обгоревшие куски плоти и конечностей. То тут, то там из-под завала торчала то рука, то нога, то часть туловища. По предварительной оценке здесь было порядка 5 тел. Грустно вздохнув, я отправился к машине за черными полиэтиленовыми мешками, пока мои коллеги начали понемногу разгребать завал при содействии МЧС. Те тела, от которых остались хоть какие-нибудь более-менее целые части, мы собрали и разложили по мешкам. Остальную же биомассу просто сгребли в один мешок, намереваясь, как и обычно, сдать в утилизацию биоотходов. Именно туда попадают отрезанные на операциях ноги, руки и опухоли. Частично отмыв асфальт от крови, мы погрузили черные мешки в «Газель» и под задумчивые взгляды полицейских и прочих сотрудников экстренных служб направились в морг, чтобы сдать тела патологоанатому. Успешно справившись с этой задачей, мы быстро завезли мешок с отходами на переработку и направились в офис. Все были уставшими и ждали лишь момента, пока смогут выпить чашечку чая или кофе и прилечь на диване у себя в кабинете. Никто и не думал, что еще на полпути к офису нас развернет диспетчер, направив на новый вызов. Теперь наш маршрут лежал на территорию местного завода. Там выпивший слесарь устроил резню, зарезав 10 человек, а еще 2 затолкнул в шредер для переработки металла, после чего сам повесился на одной из множества труб, тянущихся по потолку цеха. Прибыв на место, я присвистнул от удивления. За столько лет работы такое я видел впервые. Тела были буквально выпотрошены, на разрезах у некоторых были видны следы зубов и отсутствовали куски плоти. Весь пол был залит кровью, то тут, то там валялись кишки, которые обязательно тянулись к одному из трупов без внутренностей. Про 2 бедолаг, попавших в шредер, я и вовсе молчу. От них осталось сплошное кровавое
кровавое месиво, больше напоминавшее пюре. Сам же виновник висел высоко под потолком. Как он умудрился туда залезть, мы, если честно, не поняли, так как для того, чтобы его снять, нам потребовалась машина с вышкой-манипулятором. Сняв тело, я присмотрелся. На вид обычный мужик лет 35-40, довольно щуплый. Как он мог уложить целый цех и при этом не получить трубой или молотком по голове? Эти вопросы невольно всплывали в моем уставшем мозгу. Впрочем, мы были уже не в том расположении духа, в котором были бы способны мыслить. Хотелось как можно быстрее закончить работу и отправиться по домам, принять горячую ванну и лечь спать. Одной машины не хватило для того, чтобы погрузить всех, поэтому пришлось вызывать из гаража еще одну «Газель». Справились мы относительно быстро, где-то за 3 часа. Дольше всего оттирали от пола тех, кого пропустили через шреддер. Тела погрузили, и в итоге остался лишь сам самоубийца и по совместительству висельник. Почему-то его мы старательно избегали, хотя погрузить его было проще всего. В итоге грузить его пришлось мне. Тело еще не успело окоченеть, поэтому без проблем уместилось в мешок. И в тот момент, когда я закрывал замок на полиэтилене, мне показалось, будто бы труп пошевелил синим и разбухшим языком. Списав все это на усталость, я застегнул мешок и отправился вместе с ним в машину. Я был настолько вымотан, что даже встань он и сам пошел бы в машину, я лишь поблагодарил бы его за это. Уже во второй раз за день мы прибыли в морг, выгрузились и отправились в офис. Отдав костюм в химчистку, я наконец-то почувствовал себя свободным человеком. Растянувшись на диване, я не спеша собрал вещи и отправился домой. Впереди были выходные, которые я планировал провести за просмотром фильмов и сериалов. Жениться мне так и не удалось, поэтому я был абсолютно свободен в выборе досуга. Уже дома, приняв душ и улегшись в кровать, я понял, насколько сильно я устал, и тут же провалился в сон. Поспать мне удалось недолго, из царства грез меня вырвал звонок телефона. Звонили с работы. Удивительно, что в столь поздний час кто-то еще был в офисе. Звонил старший диспетчер, и его вопрос, честно говоря, выбил меня из колеи. Я ожидал чего угодно, но никак не этого. «Слушай, Леха, а куда вы увезли тело того висельника?» Спросонья я сначала не понял, о чем он, но потом до меня дошло. Я сказал как есть, что тело выгрузили на каталку в коридоре и уехали. Как выяснилось, когда патологоанатом пришел за ним, тела там не было. Однако поздней ночью пропавшее тело – это то, что интересовало меня меньше всего. И как только звонок сбросили, я вновь улегся спать и проспал до самого утра. Следующий день описывать не буду, отмечу лишь то, что тело так и не нашли. А вот к вечеру начало происходить нечто странное. Мне позвонил один из моих коллег, присутствовавших на том вызове, и дрожащим голосом сказал, что только что к нему в дверь стучался тот самый труп. Зная о пристрастии этого коллеги к спиртному, я, естественно, ему не поверил и послал куда подальше, посоветовав меньше бухать. Сам же уселся в кресло, так как намеревался посмотреть вышедший недавно сериал. Остаток выходных прошел обыденно, и в воскресенье вечером я с сожалением подумал о том, что завтра на работу. На утро, уже будучи в офисе, мы не досчитались того самого коллегу, который звонил мне ночью. Списав все это на очередной запой, на смену мы вышли вдвоем. Денек выдался тот еще, 4 вызова, везде самоубийство, но работы будто бы вызовов было все 100. Под конец дня, оттирая очередную тротуарную плитку от остатков мозга, я краем глаза заметил, как на меня кто-то пристально смотрит. Я повернулся и обомлел.
На меня пялился тот самый висельник. Глаза его были безумными, язык опух еще сильнее, рот был растянут в бешеной улыбке, а в руках у него блестел нож, местами покрытый чем-то похожим на кровь. Не успел я испугаться, как фигура как будто бы исчезла. Списав все на переутомление и рассказ коллеги, отпечатавшийся в памяти своей несуразностью, я доделал веренный мне участок и, дождавшись коллегу, отправился в офис, а оттуда сразу же домой. По пути я зашел в магазин и купил недельный запас продуктов. Была у меня такая привычка. Приходил я поздно, и ни времени, ни желания на поход по магазинам у меня не было. Поэтому в понедельник я закупался ровно настолько, чтобы хватило до следующего понедельника. Кое-как дотащив тяжелые пакеты до квартиры, я запер дверь и, разложив продукты, принял душ и завалился спать. Ночью меня поднял звонок от все того же коллеги, который сегодня благополучно пропустил смену. Подняв трубку, я злобно начал высказывать все, что я думаю о нем. Однако спустя несколько секунд я понял, что на том конце как-то уж больно тихо. Сделав паузу, я прислушался. В трубке раздавались лишь тяжелые вздохи и какое-то сопение. «Уснул, что ли, падла?» – подумал я и сбросил звонок. Однако уснуть мне было не суждено. От попыток уснуть меня оторвал очередной звонок мобильного, но на сей раз звонил водитель. Поднимая трубку, собрав все запасы терпения и вежливости, я спросил, что ему нужно, но в ответ раздались лишь знакомые вздохи. Почти сразу после этого мне набрал и второй мой коллега. И как вы думаете, что я услышал из трубки? Да, и здесь были эти вздохи. Моя нервная система не выдержала, и я высказал им все, что я думаю о них и их ночных приколах. Когда я закончил монолог, с того конца кто-то утробно засмеялся, и смех этот был каким-то зловещим. У меня по спине пробежали мурашки, я быстро сбросил звонок и улегся обратно в кровать. Но что бы вы думали, меня вновь наглым образом выдернули из сна, и на сей раз звонком в дверь. Подойдя к глазку, я разглядел лицо водителя, вот только он почему-то был крайне бледен и будто бы не двигался, то есть он даже не моргал. Я громко через дверь спросил, какого хрена тут происходит, после чего голова водителя отодвинулась от глазка, и я увидел, что это действительно была лишь его голова, которую отделили от туловища, а держал ее тот самый труп висельника. В этот момент моя душа ушла в пятки, а быть может и вовсе покинула мое тело. Меня сковал животный страх, страх нереального, страх чего-то необъяснимого. Как, черт возьми, труп мог ходить, двигаться, убивать и мыслить? Ведь не просто же так он поднес голову водителя к глазку, он пытался выманить меня. Тем временем за дверью начались какие-то движения, в замке раздался звук, будто бы в него лезут чем-то острым и тонким. Ну да, нож, у этого мертвеца ведь есть нож, подумал я. Я накинул на дверь цепочку и закрыл ее на внутренний замок, сам же побежал в комнату, забившись в угол и сжимая в руках биту. Внезапно все стихло, и еще несколько минут было тихо, но потом скрипнула дверь балкона, и я осознал, что его-то я и не закрыл. Тяжелые шаги раздались в квартире, в коридоре возник темный силуэт, он приближался все ближе и ближе, пока не дошел до порога комнаты, но в следующий момент он остановился. Теперь я мог рассмотреть его во всех подробностях: синяя кожа, большие вздутые безумные глаза, опухшее тело и большой нож в руке, теперь уже полностью залитый кровью. Оно стояло и сверлило меня взглядом бешеных глаз, а вываливающийся синий язык лишь добавлял жути. Однако что-то будто бы не давало этой твари пройти внутрь, оно постоянно смотрело куда-то на стену. И тут меня осенило: бабушкины иконы. Да, точно, там висели бабушкины иконы, которые она оставила в наследство, и которые у меня до сих пор не дошли руки снять. Сейчас же они спасали
спасли мне жизнь. Я быстро подбежал до стены и, схватив одну из икон, направился в сторону твари. Она же, наоборот, начала отступать. Так мы добрались до ванной, и когда идти было попросту некуда, а я оказался слишком близко, тварь начала будто бы разлагаться. И спустя несколько минут у меня на полу уже лежало тело, которое несколько дней провело на жаре, но и благоухало соответственно подобающе. Когда шок прошел, я завернул тело в пленку и под покровом ночи вывез за город, где благополучно сжег, а затем, раздробив, закопал останки этой твари, когда-то бывшей человеком, глубоко под землей. Моих коллег и водителя нашли по домам. Все они были выпотрошены и обезглавлены. До сих пор я ищу ответ на вопрос, что же это тогда было. И пока больше всего подходит версия одного из профессоров мифологии. В неупокоенную душу вселился бес, который жаждет крови. Да, как вы понимаете, произошедшие события резко заставили меня поверить в сверхъестественное, а также теперь крестик – это мой неотъемлемый талисман и оберег, где бы я ни был. Я развесил иконы в каждой комнате, а также заучил несколько молитв. Кто знает, с чем еще придется столкнуться в этой жизни.